Так, всем привет, ребята. Гибрид-центр, работаем. Здорово, Максимка. Центр. Приехал. О, сейчас ворота закроются. Короче, сегодня у нас такие новости. Сегодня у нас заезжает вот такой шатлик на обслуживание выжимного. Скорее всего, будем менять сразу все сальники. Мы войдем в такую практику, что будем менять сразу все сальники. Потому что бывали случаи, когда после замены после обслуживания выжимного подшипника у нас где-то через месяц, через два люди приезжают, давят сальники почему-то. Они рассохшиеся, видать, или что ли. У них вот болезнь у этих хонд, сальники начинают подцикивать, немножко моросить. И как бы это опять съем коробки и все такое. Поэтому мы будем брать на себя такую ответственность. Менять сразу все сальники будем, новые ставить свои. И как бы если он побежит, то в принципе как бы мы переделаем работу. Вот, просто чтобы люди как бы лучше заплатить один раз за сальники, я считаю, чем потом заплатить за сальники и дополнительно за съем коробки 25-30 тысяч рублей. Вот, грубо говоря. Поэтому сейчас мы еще возьмем такую практику, чтобы машина была всегда чистая, заезжала в бокс. Сейчас я ее буду отбивать. То есть хозяин боится мыть как бы двигатель сам. Я сейчас его просто керхер подключу. Купил химию для двигателей и помоем сейчас двигатель, чтобы Максимке было приятно работать с этой машиной. Потому что когда грязь, все это сыпется, летит в глаза и все такое, как бы не очень, не есть хорошо. Все, приступим. Да, алло. Здравствуйте. Сегодня что хотите сделать? Батареечку? Да, есть. Можно. Смотря что делать будете. Подъезжайте, хорошо.
Вот так отмыли двигатель, в принципе, уже лучше. Сейчас с ним приятно, хоть работать будет. Но у нас что-то снег походу, да? Хлопья летает. А так нормально. Вот такой шатлет заезжает к нам. Все, клемму ставь. Пробег автомобиля у нас 170 804 километра. Вот заезжаем на техническое обслуживание РКПП. Ну, уже с такой машинкой приятнее работать. Конечно, мы не моем там, как на автомойках, но мы просто убираем жесткую грязь. Вот. Ну, можем и нормально помыть, в принципе. Для нас задача, главное, чтобы грязи минимум, и в гараже будет чище. И человек мотор теперь помыл, а то там грязь, можно было картошку сажать. А сейчас, в принципе, вообще нормально. Все, заезжаем, загоняем. Максимка готов к работе. Что подсвистывает, я его слышу. Подсвистывает. Потом уберем его сейчас. Он сейчас сюда вниз. Сделаем. Чтобы мороки не было. Главное больше надо ехать, не слушаться. Вот у нас сегодня на замене масла вот такой вот автомобильчик. Он у нас обслуживается. Сейчас Молли-Грин Серега залил, да? Залил уже? Да? Ага. Все уже. Все, сейчас броню закручивает и все, в путь. У тебя книжка есть? Не с собой, я подъеду, оставлю. Ну или сам запиши пробег сейчас. Все, уехал от нас Lexus. Поменяли масло, залили Молли-Грина. Такой вот красавчик поехал. Сейчас у нас на следующей очереди Prius, будем батареечку доставать. Сегодня у нас на обслуживании ВВБ. Вот такая вот ВВБшка. Сейчас будет Серега ее снимет. Все пропылесосим, все почистим. От пыли продуем. Протестируем батарейку на анализаторе. Ну и как бы на этом все. Контакты почистим. А Максимка у нас разбирает шаттла с выжимным. Вот мы двигатель помыли, все чистенько у нас. Вот так вот. Тачка уже более-менее чистая. С ней уже приятно работать. Не то что, да, зимой, братан, грязные всякие приезжали, да? Все, у нас теперь есть керхер. Будем им пользоваться. Четко будет. Еще брезент, вот это, блядь. Да, брезент тоже грязный, да, вот это все. Но сейчас спокойненько соберет. Коробочку скинут с Серегой. Будет все нормально. Я тоже буду помогать. Так вот. У нас еще там монтаж намечается. Монтажную работу будем делать по видеонаблюдению. Частный дом взяли. Ну, там у нас Андрюха будет работать. Так вот. Такая у нас команда работает. Работаем, ребята. Работы хватает. Кто работает, тот ест, как говорится. Все. Все. Вытаскиваем батарейку. Аккуратненько. Не торопись. Все.
А, Серега, давай ее тут сразу продуем от продуем. пыли. Конечно. Че туда-сюда таскать ее? Тут разберем сейчас сразу, да продуем. Ну, пыли очень мало, но есть. Давай кулер, посмотрим, что будет. Вот там пыли до хрена. Потом машину пропылесосим. Он грязи тоже всякой разной хватает. Там он какие-то вот такие вот грязи есть. Конфеты какие-то. Тоже разобрать его надо будет, да, почистить нормально. Ну все, в принципе, батарейку на стол. Сейчас мы проверим ее. Давайте, давай уберем. Сейчас контакты посмотрим, какие грязные. О, смотри, Окисление. жесткие окислы, да? Нормально так. Вон. Вот это вот все старое. Это типа окисление, соль, отложения солевые. Включили наше оборудование. Разница у нас 11, 10, 11 в полном покое. Сейчас будем давать просадку. Ну что, высаживаем первые 300. Поехали. Миллиампер часов высадили. Еще 300 высаживаем. Батарейка первый раунд прошла, не сдалась. Посмотрим, за сколько раундов сдастся. Ну, разница растет. 27, 26. Минимальная пара вот. Сейчас отколется. 0,4 уже. 0,1. Все. Да. Раз. Потом вот это. Пока больше не буду. Видишь, она самая слабая. Да. Вниз пошла по графику. Вот у нас получается 17, 97, 22, 27. Ну ее тусовали, эту батарейку. Она стоит не по этим, не по номерам. Вот 83, здесь 86, здесь 85, здесь 88, 87. Здесь у нас 90. Короче, ее тусили конкретно.
натусованная батареечка. Ну, разбег, разница 0,14. Ну, хорошая. Да. Ее трогать не надо. Слабая сейчас у нас в крае. Отдыхает. Здесь все нормальные. То есть батарейка, вопросов к ней нету. Нормальная батарейка. Ее хорошо сделал кто-то. Скорее всего, во Владике ребята обслуживали. Так что мы сейчас ее подзарядим. Снимаем контактные шины. Чистим. И все. На этом ставим обратно. Все, батареечка у нас хорошая получилась. Разбег у нее 0,18. При нагрузке мы ее раззетовали. Слили с нее 2 раза по 300. Ну, емкости в ней не так много. В емкости в ней где-то 50-60% примерно, потому что я думаю, что мало. А может быть, она просто была уже на пике. Ну, разряжена в этот момент. Ну, емкость так просто не скажешь, ее надо к емкостимерам поканально подключать. Поэтому могу сказать, что батарейка побегает. Разбег у нее разница хорошая. Батарейку ремонтировали, ее тусили, вот так как элементы не по своим местам стоят. И слабая она у нас в крае. Вторую пару запихали ее. А так все остальные, все прям четенько розетованы. Так что вот такие дела. Сейчас мы ее зарядим, зальем в нее где-то 1000. Серега снимет шины. Ну а я готовлюсь к монтажу, к завтрашнему. Завтра Андрюху повезу на монтажную работу. Вот подготовил ему комплект. Это у нас IP видеокамеры, iWatch, i200, хорошие камеры. Будем устанавливать еще интернет туда. Вот на такой вот антенке. Микротик будет установлена. Микротик LGH. Хорошая антенна. Также будет раздавать у нас вот такой роутер Wi-Fi Kinetic Extra. Вот. Заляпал маленько. Ладно, потом тряпочкой протру. Руки грязные. Ну и этот, как его, регистратор 16-канальный у нас будет стоять. Тоже iWatch. Все настроил, безопасность настроил. Все как бы хорошо. Завтра буду устанавливать весь этот комплект. Что-нибудь покажем. Короче, достали мы подшипник с этого шаттла. Сухой, жестко, да? Да. Что, снимем, посмотрим, что с ним. Очень много грязи. Вот такой вот феррадо. Сейчас туда вынесем, еще продуем. Ну. Вообще абсолютно сухой, да? Угу. Сейчас Серега, вон сколько грязи. Во, вот так вот. Здесь продую. Маска вообще сухая, ёлы-палы. Гудрон. Ну, короче, вовремя приехал. Хорошо, что надо его обслужить. Это очень хорошо. Ничего, похолодало, да? Похолодало. Вот так вот шатлец вот этот разобрали. Шаровый у него в нормальном состоянии. Единственное, что пыльник вот здесь вот надо поменять бы на этом, на тяге на рулевой. И все, в принципе. В общем, работаем. Здесь тоже Макс, да? Ну, четный, тоже как гудрон, как обычно. Тут сухой. Ну, здесь немножко есть еще на холостом. Смазка, но сепаратор вроде целый. Сепаратор целый, самое главное. Ага. Люфт маленько есть. А? Да нет, это пусть там останется. Пускай, да? Да, в принципе, можно и вылить, что. Все, Макс, он сидит, смазывает подшипник.
Набивает кастрюльчиком. Этот уже смазал, да? Этот смазан, да. Нормальный подшипник в хорошем состоянии. Даже немного холостой. Это как его... Как его, блядь? Как правильно сказать, забыл. Холостой ход. Ну, это понятно, что он холостой ход. Люфта мало. Вибрация, да. Ну, люфт егошний меньше стал. Ну, меньше, когда Да, набил меньше смазку. люфт Ну, стал. ну, ну. Здесь Вот тоже выработки очень мало. Да, практически ее нету. Вот Этот тоже смазано. подшипник нормальный, да? Ну, вот так вот продлили жизнь, считаем, ему 1000 на 80 минимум. А может и того поболя. Посмотрим, Ну да. сколько они Мы, бегать конечно, будут. не можем такое говорить. Ну, потому что мы не знаем. Ну, Это ходит. делать надо явно, но сколько она будет ходить. Но она сухая уже была, скоро бы это Перегрев ловил бы. греться бы начала бы. Ну. Она очень сильно греться. Вот что с ними происходит. Тут у нас куча подшипников. Вот это я Вот. все буду перебирать. Вот. Вот что с ним Вот это происходит. перегрев. Ну, Все, вот он не двигается, ничего, уже не ходит. втулка расплавилась и вылезла наружу. Но и жидкость вытекает сразу тормозная. Так что вот такие, ребята, дела. Бережем ваши машины. Ну, за ваши деньги, конечно. Любой каприз за ваши деньги, как говорится. Ну, мы на это тоже денег тратим, чтобы это сделать. Ну да, потому что все очень дорого стоит. Сальники вот эти вот мы находим. Чего-то. Ещё- Что мы можем тут? Так еще и поискать все это надо. Кастрол сейчас санкционка, который не найдешь. Ну, Как бы ни на сайтах, нигде вообще ничего не продается толком. чистить вот это вот все. Что, бензин нахуй. Бензин Много- тратим по много 5 чего. литров, ёпте. А если, например, очистителем карбюратора, она может деформировать что-то там Да. легко. Да. Она же чистит как бы дроссельную заслонку, там нету резинок, например. Резинки она съедает. Да, она Манжеты съедает, манжеты поэтому... может, сожрет, сука, еще не дай бог. Но я немного почистил, ну и резко продул нах. Потому что бенз-то кончился. нах. Ну нормально. Ну, Вроде отмыл же все. ну, я там чуть-чуть немножко. Понятно. Все, работаем. Работа прет. Сейчас должен автомобильчик приехать какой-то у нас. Honda вроде. На чистку клапана EGR. Хочет клапан почистить. Сейчас что ли? Мгм. Ну, отлично. Ну, Серега сейчас научится. Серега научится. Ну. Да, он умеет, я им показывал уже, как клапан. Не, я же тебе говорил, что с этим, да, с приусами EGR чистить. А на Хонде-то легко. Там На Хонде-то легко, я ему на приусе говорю, как А. если что, потом покажу. По- Там немножко посложнее. Ну да. До него добраться. Ну я тоже ему покажу, если Вот что. ты покажешь. Ну. Проблем нет. Так, меняем сальник. Вот такой вот. Оригинал ноковский ставим. Сальник первичного вала. Вот так вот. Сейчас подзабить надо будет чуть-чуть. А где у нас этот молоток? Молоток там лежит на том столе, где подшипник делают. Надо вот сверху ударить. Неудобно вот так вот.
Серега, сделай его. Неудобно. Так вот, ага. Тут еще немножко угнать его. Здесь еще чуть-чуть видно. Самая малость. Все. Ничего не должно бежать. Всё, отлично. Сам проверяй. Ага, по уровню. Четко как, же. как было, На. так и поставил. Профи по сальникам. Я-то, на. Ну, Жека профи по сальникам. Вот тоже снимает. Что такое, брат? Да там что-то свело, блядь. А, ногу свело. Не, нихуя не Есть такой ансамбль. Сальник-то у него коренной-то заморосил. Он уже скоро бы побежал бы, точно. Ты подшипник смазывал, да? Нет еще. Сейчас подшипничек смажем, все помоем. Тут тоже вот это все отмоем. Грязи очень много, даже здесь. Ну, этот сальник тоже сейчас дернем и поменяем. Вот, сальники у меня уже на Фоксе. Нету у нас только одного сальника на привод. Не смогли его найти, в магазинах нету нифига. То есть один есть вот такой вот, а вот второй, который левого нету, короче. Правый мы поменяем, а левый мы не нашли. Надо закупаться, а закупаться негде. Вот старый сальник с этого, с первичного вала мы сняли тоже. Был оригинал ноковский. Ну, не бежал, но мы его поменяли. Так что претензий к сальникам вообще не должно быть никаких. Так. Меняем сальник коленчатого вала. Да, нету. Очиститель. Тоже грязи хватает. Салфетку ему надо дать. Салфетку и воздух. Мгм. Давай воздух где. Сальник А где он? там лежит. Ага. Такой большой. Подшипничек крутится нормально так. Ну, заебать. Мгм. Ну, мы его смажем еще. Просто так вот, да. О, блядь. Немножко криво пошел что-то.
Сука, вот тут что-то перегнался. Слишком. Не, мне тут здесь не догнался. Немножко. Нормально. Пойдет. Вот так вот поставил сальник новый. Ну нормально. Везде вроде бы почти одинаково. Вот здесь чуть-чуть. Вот здесь туда поддавить его надо. Это. Где? Вот здесь. Зачем? Слишком вылазит. Думаешь? Он вот так вот, видишь, как ты внутри вот это сделал? Но. Вот так и он должен быть. Да? Да. Чуть-чуть подбить еще? Подавить, ага. Давай, Немного. Ой. ну давай подобью что. Немножко. Вот здесь, да, ты имеешь в виду? Вот да, вот в этой стороне, вот он, именно здесь. Он немного вылазит. Давай. Но вот этот сальник, он немного в глубине сидит. Во, Хватит? во. А здесь? Отлично. Да, отлично, отлично. Там немного в глубине они все сидят. Вот именно вот этот сальник, он в глубине сидит. Ага. Он не по уровню вот этого. На. Он в глубине. Вот чуть-чуть, да. Миллиметр. Да, да. Отлично вообще. Что там поменял? Вот сальник поменял ты. А, Вот ну. же. Ну и все, в принципе. А тот оставим, потому Вот. что у нас уже нету сальника. Все по уровню. Воткнул. Отлично. А того нету у нас. Того сальника у нас нету, последний, да. Закончились. Короче, по итогу мы поменяли 3 сальника. Вот этот первичного вала. На коробке. Этот. На привод один. И на этот. На карабас. Ой, на двигатель. Маховик, да. Все. Такие вот дела. Стайлинговая получается, оказывается. Машина 16-го года, да? Стайлинговая. Видишь, какие зубчики там идут? А, Тык-тык-тык-тык-тык. Да. Вон, видишь, под Да. лепесток. ну. Зубчики идут. Да. Кстати, да. Да, а на рестайлингах обычных 14-х, 15-х Нету. нет таких зубчиков там. Ну. Они поэтому соскакивают, да? Но они как бы по уровню, ну, видать, можно там поглубже. Какой зубчик? Ну, Ну, как понятно. можно углубить ее? Ну. Как получается. типа он ограничителем является. Да, типа что-то такое. Может быть, ага. Ну все, по факту, что мы сальники поменяли. Этот выжимной подшипник обслужили. Смазкой набили. Все промыли. Все продули. Сейчас Макс сейчас поставит коробку. Маховик поставит. Мы сейчас воткнем коробку и завтра продолжим. Также мы отмыли балку. Вот керхером ее отмыли сегодня. Ну и посмотрели состояние шаровых. В принципе, хорошее. Здесь тоже состояние шарового. Вон какая жесткая она прям. Вот. Пыльник придется только поменять, наверное, на рулевой тяге. Вон там что-то говорит Макс, порванный. Че, братан, а ты пыльник нашел, да? На рулевую? Наконечник нет. Нет? Ну, потому можно будет уже на сборке сделать. Но. Разбор, когда соберу все. Угу. Ну есть там наконечник. По-моему, это он. Все, Макс собрал. Ну это же тишина, Коробку. по сути, так сказать. Ну да. Тихо. Да. Ну только этот диск шелестит, типа, и все. Лишних никаких нету звуков. Здесь это диски Вот, залил свежую жижу, да? Ага. Ну так у него так-то была Темная? свежая. Нормально. Нормальная была? Свежая, ага. Меняли там. Ну все, сейчас воткнем коробку. Завтра Макс дособирает ее. Поехал калибровать шаттла после ремонта, после обслуживания. Так вот. Все у нас едет, все замечательно.
пользуемся. И все. Ну вот, все, завершили мы все калибровочки. Можно спокойно ехать. Вот наша вывеска. Обращайтесь. И вам сделаем обслуживание выжимного механизма на Хонде. Вот. Работаем. Там у нас Prius заехал, 20-ка на замену масла. Макс там масло меняет сейчас. Тоже. И сейчас мы еще в этой машинке будем менять тормозную жидкость в блоке ABS. Тоже там черная. С промывкой бачков будем делать. Так что тачка будет в принципе вся обслуженная. Ну вообще классно же. Двигатель чистый теперь. Выжимной, обслуженный. Тормозная жидкость в ABS тоже заменена. Вообще круто. Тачка вся обслужена полностью. Все, сейчас еще проверим. Поддон все равно снимать надо будет. Ну, этот, защиту. Все проверим. Где что подтекает, где что не подтекает. И все, и будем отдавать клиенту. Вот, будем менять с Максом тормозную жидкость на этом шаттле. Выжимной обслужили. Теперь добрались до бачка. В бачке у нас вот такая вот грязь наблюдается. Вот такой вот осадок. Это все будем сейчас менять. Сейчас выкачаю всю жидкость отсюда. Там будем каждое колесо снимать, оттуда по 300 грамм будем выкачивать. Ну, покажем все. Я там грязи сколько. Я вообще мощно прям. Ну, что никогда не много. Блядь. Надо будет самому. А? Мне это тоже надо было поменять. Надо, но тоже черная надо. Тоже надо. Все, тоже грязное. Там все вот каждый, ну дайте как-нибудь. Не важно, да? Меняем с Максом тормозуху. Что у нас там? Вот такая темная она. Вот такая тормозуха. Должна быть светлая. Прозрачная.
Сейчас прокачаем, сейчас уже хозяин скоро приедет, забирать будет машинку и поедет кататься. Закручивает броню, жидкость тормозную поменяли, все прокачали, все четенько у нас. Короче, вот такой вот был ремонт у нас, ну, обслуживание. Заменили ему сальник коренного двигателя, сальник первичного вала на РКПП поменяли, один сальник поменяли. Левый же, да, братан, поменяли? Сальник? На коробке этот привода. Левый же, да, по-моему? Или правый? Правый. Правый, да? Левый не нашли мы. Сальника нету, в общем. Ну а так, в принципе, все нормально. Вот они, сальнички все, которые мы заменили. Вот раз, два, три. Три сальника. Вот. Подарим на память клиенту нашему. В принципе, вот этот сальник не бежал. Да они все не бежали, все нормально было. Но мало ли что, на всякий случай мы их поменяли. Вот. Вот такие вот дела. Произвели замену. Плюс жидкость тормозную поменяли в актуаторах, в РКПП поменяли, ДВ-1 залили свеженькую. Калибровочки все прошли. Дроссель почистили. В общем, тачка сейчас поедет нормально. Можно забыть про дальнейшее обслуживание еще на долгий срок. Сейчас выпишу ему бумагу. Ну и все. Будем отдавать клиенту. Такая у нас сегодня была работа. Ставьте, ребята, нам лайк. Приезжайте на обслуживание. Сделаем и вам Хонду. Запчасти есть, расходники пока есть, все хорошо. Вот, все, хозяин приехал, забирает шаттл. То, что коробку вытаскивал там, корзину. Не, это же я еще не выкладывал. Оно вот в GoPro все. Сейчас я в GoPro все солью, потом отправлю. Ну это уже YouTube, обработка будет. Посмотришь, фильм целый будет, наверное. Но. По коробке выпуск. Завтра либо послезавтра уже. Ну давай, катайся. Все, спасибо. Не за что. Души. Все, шаттл у нас входит. Все хорошо. Ручник! Ручник! Все, поехал. Давай. Погодка вроде настраивается, хорошая. Все сделали. Все, красавчики. Вот с Андрюхой приехали на объект. Вот такой у нас красивый домик будет. Здесь мы устанавливать будем 6 видеокамер и проводить интернет. То есть вот привез Андрюху на объект. Отсюда будет у нас, здесь будем шкаф коммутационный устанавливать. Сюда же коммутатор встанет. Отсюда вся разводка пойдет у нас по территории кабелем. Здесь будет IP-видеонаблюдение. Применяем кабель витую пару. Где-то будет уличная, где-то будет обычная. В общем, здесь будет у нас одна камера стоять. Будет смотреть вот эту вот площадку подъездную. Задний угол 2 камеры. Здесь будет тоже 2 камеры у нас стоять. Ну и в принципе как бы вот так вот работаем. Взяли с собой все наше оборудование. Вот в ящиках все. Все материалы, инструменты. Андрюху взял. Андрюха сегодня уже фронт работы ну такой сделал. Так все красиво, все в гофру уложил. Вот одну камеру уже поставил сюда. Здесь тоже. Ну короче, сегодня он до 5. Нормально так. Хороший объем сделал, в принципе. Завтра закончим, наверное. Площадку вот кронштейн сделал уже под установку антенны. Мы его сюда сделаем, антенку. Здесь тоже все в гофре аккуратненько проложил. Так вот, все по фасадику. Молодец. Здесь все тоже уже готово, да? Да, На подъем уже, да?
Ну, молодец. Двойные ключи А что ты еще. говоришь про сверлиться? Надо аккуратно будет. Нет, вот здесь. М? Я вот здесь говорю. А, здесь? Да, да. А что тут? Ну, надо отсюда сверлиться будет, туда.